Всем привет! И в этом видео мы будем готовить себе что-нибудь покушать, потому что один человек и называем имен сказал, что я не умею готовить. Я тебе сейчас докажу, что я умею готовить. Сам себе помеш понял? Ну ладно, давайте начнем. Так, это мы на кухне и сейчас скажу, что мы будем готовить. Смотрите, пёся, проша допроса. Готовить будет самое простое. Это просто яичница и кое-что еще. Ну, давайте будем ложить вот на этот прекрасный, на этот прекрасный столик ингредиенты, которые могут нам понадобиться. Первое. Это два яйца. Ну, в общем, два яйца. Поехали дальше сарделька. Сарделька такое слово смешное, да. И стук пять хлебушка. В общем, давайте готовить. Сковородка, масло. Поджигаем. Так, масло тает. Расплескиваем его по всей сковородке. Сейчас. В общем, ждем, пока масло растает. Вот оно уже сколошится И что мы делаем? Правильно объем два яйца. На камеру не покажу. Ну, в общем, сами все увидите. Ну вот. Сейчас порежем колбаску. А пока накроем этой крышкой. Сейчас будем резать нашу сардельку. Хм. Сначала раскроем нашу сосиску. Я ее так буду называть. Так. Тем временем, э -э, наши яйца уже вот, вот, готовы. Какие у нас яйца, сейчас мы их поправим, чтобы они там. Так, сейчас возьмем тарелку, погодьте. Так, тарелочка. Абра-кадабра. Май только начался, а зима опять вернулась. В общем, э -э, яйцо мы ложим сюда. форме сердечко получилось. И везет. Сегодня видите, вот такое сердечко. Вот так вот я готовлю. Так, надо порезать сосиску. Вперед. Режем ее. Бамс. Готово. А теперь, знаете, что делаем? Знаете, что делаем? Выдайте. Дай вам шанс. Не знаю, угадали ли вы, но мы снова э о, господи, кладем масло в сковородку. Поехали. Так, сейчас включим огонь. Масло уже расположилось, можно туда класть сосиски. Жарим эти сосиски. Готово. Сыпем это вот в эту сердечку. Сейчас посмотрим, как будет это выглядеть поверьте вот так вот это выглядит и по-моему видео будет очень долгим потому что там все по маленькому видео все такое сейчас мы нажарим как раз вот эти пять хлебушек записывать я этого не очень хочу поэтому давайте сейчас их просто нажарим и все в общем ребята я нажарила только три хлеба потому что на больше и короче долго это делать надо и, блин реально бесит в общем вот такие вот три хлебушка Отлично смотрится с моими яичками. И просто идеально. В общем...